Кто там? Это я, твой папа Ашот. Не узнаешь меня? Когда в дверь позвонили, твои действия таковы: подойди к двери и глянь в дверной глазок, кто там. Не стоит отпирать двери чужим людям, даже если тебя об этом будут просить очень ласковым голосом, даже если это милиция или приятель мамы с папой. Мошенники зачастую знают, как зовут приятелей отца с матерью и действуют якобы от их имени. Скажи чужим людям, что ты дома не один и позовешь сейчас же кого-то из старших. Например, мама сейчас в ванной, вот выйдет и откроет, или папа сейчас спит, я разбужу его и он сам откроет дверь.